Значит, была я сегодня на Украине, только вышла туда минут 15 назад. Узнать, пришла ли мне повестка а, на допрос а, противником а, ОНБ, главного управления национальной полиции, а, но сказали еще корреспонденции для меня вообще нет ни одного листа. Вот интересно, отправили они мне эту повестку или не отправили? Или будут что-то там, как всегда, халтурить или предпринимать какие-то действия? Кто уже знает, да, информация уже будет по всем соцсетям, что задержали журналиста, это Жанна, и задержали Юрия Котова, шьют им тоже то, что и нам, статья 28 КПК и шьют людям 114 часть 1 с позначкой 1. То есть мы прекрасно видим, что происходит, да. Люди, которые защищают других людей, которые говорят правду, начинают их закрывать, начинают решить, начинают их закрывать. Жанна, я так поняла, отвезли в СБУ. Это с его видео. На, вроде как на три дня, а Юрия, куда повезли Юрия Котова, я не знаю. Значит, надеемся, что ситуация все-таки прояснится с ними. Здравствуйте, Сергей. И вам привет всем! Да, людей довели до того, что люди не могут даже открыть рот. Просто открыть рот. Скоро нам запрещат, запретят улыбаться. Еще, ребят, значит, видео свои не подписывала. Тут -то вчера говорит, что типа у канале, да, там кто-то писал. Это не я подписывала, я... Или это YouTube был, вместо меня сделал название моего вчерашнего стрима. Или все-таки вмешались рептилии, которые привыкли куда-то вмешиваться. Я предполагаю, что они сделали, продублировали мою карту, сим-карту и делают мне некоторые пакости. Я ну, и отслеживают, соответственно. Сейчас мы готовлюсь полным ходом на встречу со следователем так, в пятницу. Что там будет, я не знаю. Вчера отправила поведомление про вчинный злочин генпрокурору. Посмотрим его реакцию. Также вчера, повторюсь, оставила клопотание согласно 220-й, не помню, или 221-й КПК на ознакомление с делом. Там есть в криминальном проваджении не вся информация, хочется с ней ознакомиться и почитать. Значит, передаю, там есть у нас такая Света, я поняла, кто мне там гадости пишет. Света, ты уехала в свою Германию, сиди, не гавкай. Как-то скажу так, повторяюсь, кто пишет мне гадости, спасибо вам большое, а вашу ненависть, вашу злость, я обращаю в свою силу. Вы, то есть, другими словами, вы мне даете силу. И еще, ребята, там пишут, да, вот по поводу, у меня, кстати, глаз до сих пор левый красный. Это у меня реакция на клей. Я все-таки реснички решила сделать. Это идет реабилитация. Реабилитация, она может быть разными способами. Поэтому как-то так. Кто-то там говорит, что мне надо к косметологу сходить, да, там... Или масочки поделать, или еще там что-то, масочки я делаю, но ну, вы же понимаете, что э, все больше и больше информации а, и мне все хочется, жажда, знаете, как жажда пить в жару, а мне жда, жажда изучать, все больше и больше изучать. Сейчас я звук выключу, потому что будет приходить, а, отключила звук. Ребят, ну берегу себя, конечно, берегу, а, занимаюсь своим проектом. Он уже вот-вот нас порадует. Занимаюсь больше, все больше со своей дочечкой. У меня, вы знаете, мне очень повезло с моей дочкой, очень повезло. Она у меня очень сильная, мало того, что сильная, еще и умная. И как никто, как и вы, да, также и она понимала, что происходит. И... То есть никогда меня не ругала, да, вот ни за что не ругала. Она чувствует, конечно, свою вину перед ней. Понимаете, нет, нет ни ее вины, ни моей вины о том, что я была в санатории СИЗО, Понимаете? Я хочу сказать, что у нас люди сильные. Упында, так я за ней вообще, я в политике никогда не была. Я вам напомню, опында, ну это такой ник Упында, еще раз повторю, что у меня одно из высших образований, это гуманитарное. Извиняюсь, кто-то звонил. Видя, что происходило насилие, я не могла пройти мимо. Нет. Спаси Господи, идти в политику, и тем более брать на себя Там такую пройдет, ответственность, как вы, Катя, пишете. Я везде говорю, буду повторяться, это моя земля. Я родилась. Республика Украина. Это мои корни. Поэтому всех, кого не устраивает Республика Украина, можете уебать забить. Извиняюсь за французский. Поэтому как-то так. Напоминаю, что жизнь продолжается, люди у нас сильные, есть люди, которые немного испугались. И хочу сказать спасибо огромное всем за урок. Люди отсеиваются, да, вот те, кто был, я считала, что очень близкие, мы, кстати, со многими очень многое прошли. К сожалению, от этих людей не было не то, что звонка, даже смс-поддержки. Ну, спасибо им за то, что они были в моей жизни, потому что это опыт. В то же время это опыт. Поэтому и люди, которые пришли да, вот, ко мне в мы... мою жизнь в этом году, они для меня как семья. Это своего время да, урок. Поэтому посмотрим сегодня, сегодня что-то утро, да, сейчас. Посмотрим, почта, группа, почта работает до 20.00. А сегодня у нас 24 июля, а мне на 26 июля. Так, страну агрессор, я вас прошу, не надо мне тут комментировать, потому что мне и так досталось, а так досталось, в их них там куда они меня там отправили на какой-то сайт значит я обращаюсь к вам идите пожалуйста к себе домой мы наводим порядки сами понимаете и все кто начинает что там правду говорить это Запорожье нет, на Кубу я не готова уехать. Я люблю свою Республику Украина, я люблю свое Запорожье. Поэтому Сергей, я не хочу разговаривать и вообще еще раз. И политику, и все остальное я не хочу тут видеть. Потому что э, комментируют мои видео весь мир, а потом меня э, записывают. Э, ну вот вы комментируете, да, потом меня записывают, э, такую таку я пишу, что на голову не натянешь, понимаете? Поэтому сегодня, как я вчера вам обещала, что у меня сегодня будет эфир, вечером будет эфир э, с военным, э, которому Райфазенбанк Аваль терроризировал его маму. В плане заблокировали карточку. Если кто помнит это видео. О, какой-то Петрила уже пишет. Это единиц, Если тут есть э, модиаторы, убирайте этих пупырей, а чего а чего я страдаю я как раз и не страдаю это провокатор сто процентов я не удивлюсь если это сидит из наших ну якобы наших да и пишет гадость. поэтому понимаете молчим я извиняюсь Трандец. И не молчим, то же самый результат. И то же самый трандец. Поэтому Тут уже не знаешь как. Так, Запорожье, это Украина. Да при чем здесь повеселее? Улыбаться вы имеете в виду? <laughs> Боюсь, что <laughs> ставная челюсть выпадет. <laughs> Спасибо, Алекс, я знаю. Так, напоминаю, что я живая женщина, Анжела, по роду отца Рустемовна, внучка, Джавайра Махмедовича, Махведовича, и Михаила Ибрагимовны. Ищет свою вторую половинку. Это сильного мужчину. Главное, главное критерий, это именно живой, именно сильный. И обязательно по утрам кофе Не выливать, как некоторые пишут. Выливать. Поэтому это не реклама, это не какой-то прикол, это не шутка. Сильная женщина, нужен сильный мужчина. Еще сразу говорю, не Альфонса. Я их не приветствую. Сама на шее не сижу. Но скажу сразу, что мужчина... Мужчина это добыча в семье. Но руки я не опускаю. Причем здесь, а что я взамен? Что значит взамен? Что это за бред? Еще раз говорю. Вы же понимаете, что семейная жизнь, она не состоит из секса, да, или какого-то утреннего кофе в постель. Я считаю, что мы должны делать все вместе. Ну, как, не должны, да, а вот вместе, все вместе. Без детей знакомств. Так при чем здесь кастинг? Ребята, кастинга нету. А понимаете, должно вот э, ёкнуть, наверное, что-то внутри. Э, ты свое, посмотри, что твое не подставили. Квартира 5 комнатная. Ну, ребята, нет. Можно не 5, можно 7. Да, я на мира. На мира тогда, когда меня... Вот он за мной гонялись, если помните, да, Клопотание, когда меня пытались обручить, <laughs>, только я была с другой стороны. <laughs> Сколько мне лет? 39. 39,7 как температура. <laughs> а что у меня аппетит? Мы можем, я же говорю, создавать все вместе. Полностью-полностью все вместе. И, соответственно, идти рука в руку. И это нормально. Я ж не говорю, что я ищу себя миллионера или еще кого-то. Нет мы можем, я же говорю, полностью-полностью вместе. Сильно нужна слабая женщина. Ну, я ж не против. Ну, вы за себя пишете? Нет, ну... Я считаю, что сильные мужчины ищут не только слабых женщин, но и сильных женщин. Таисия, ну, это вы пишете. Спасибо, Роман. Я ж не говорю, что я ищу себя олигарха, да, там, с Бентли, там, счет в обшорах и так далее и тому подобное. Игорь, ну я же не говорила за добытчика. Я сказала не так. Я сказала, что если мы возьмем историю, что мужчина, женщина это была хранительница домашнего очага, да, а мужчина всегда был добытчик. Ну, или вы не помните. А я говорю, чтобы мы шли рук, рука об руку. Дома и сидеть я не собираюсь. Я считаю, что борщи приготовить может не только женщина, но и мужчина. То есть э, делать полностью все вместе. Надя, я прекрасно понимаю, я еще раз говорю, у нас много упоротых мужчин. Ну, я не буду писать, вы сами прекрасно понимаете, да. Это была какая-то инфекция, где нас заставляли одевать памперсы. Такого мужчину я не ищу, говорю сразу. Мне упору ты не надо. Спасибо, Сергей, правильно вы поняли. Ну, Валерий, э, Валерия, я прекрасно понимаю, легко, нелегко, но ничего страшного. Страшно. О, Роман, согласна с вами. Кстати, мужчины готовят, готовят намного вкуснее, чем женщины. Тут я соглашусь. Та да ты ж сама упоротая, а ты шо, врач? Э, что вы имеете в виду, слабый мужчина? Вот что вы имеете в виду? Вот вы говорите, слабый мужчина. Что, что вы именно имеете в виду? Э, к сожалению, скажу прямо, что детей э, в связи с операцией, да, я не могу больше иметь. Ну, говорю прямо, что поэтому совместных детей быть не может. Ну, готова взять под опеку или установить ребенка. Я об этом не скрывала, раньше мне было очень тяжело об этом говорить, и вообще у меня себя принято какая есть. Но спасибо огромное врачу, который провел операцию. Я себя не чувствую неполноценной, я себя чувствую полноценной женщиной. Спасибо мужчинам, которые меня поддерживают и понимают, о чем я говорю? <свы> Который носит шапочку из Вали подходит. <свы> Нет, ну езжешь мужчины, допустим. Да, я знаю, я уже говорила, что Жанна э, Новосельцева задержали, Юрия Котова тоже. Надя, ну я в другую страну не хочу переезжать. А при чем здесь сильно это, при чем здесь добытчиков? Ну, блин, ну слушайте, ну е, э, в вашем понимании слабый мужчина, вот тут в моем, понимаете, знаете, кто такой слабый мужчина? Слабый мужчина, это который не может ответить женщине. Или, знаете, вот так, э, или в, порыв, в порыве ссоры, да, вот бывает, закрыть рот поцелуем. Это чтобы не было никаких ссор, чтобы дальше, дальше никуда не пошло. Вот это я называю слабый мужчиной. Я из Республика Украина, город Запорожье. Да. Игорь, что вы имеете в виду? Я вам еще раз говорю, я не хочу, Эээ... у нас поубирали, если вы многие ну, не понимают, это семейные ценности. Да? У нас стало это нормально, когда мужчина изменяет женщины, когда он имеет 150 любовниц и так далее и тому подобное. Я категорически против. Я считаю, что это ненормально. Я считаю, что мужчина создал женщину, мужчину. Вадим, Запорожье это Украина. Была и правильно проповедник. Правильно, я с вами полностью согласна. Спасибо, Казахстан, и вам привет. Да, люблю веселиться, я вообще веселая. Кто ушел голубую стрессу? Алекс, ну, это вы можете обратиться, это не по адресу, цены домена. И бред мне вот это не надо Брайан Правильно, Александр, согласен. Дмитрий, слабый, мужчина это тот, который не может поднять 15 килограмм. Может быть и так. Игорь, причем здесь кто никому не должен? Ну, смотрите, когда нет семейных ценностей, вот вы говорите, как никто никому ничего не должен. Это то есть переспали, да, ночью, разошлись, а он, он пошел дальше с кем-то спать. Я правильно вас понимаю? Почему Республика Украина? Слушайте, ну вы Конституцию когда-то откройте, будете ее читать в конце концов или нет? Пятая статья Конституции, где четко зазначена. Кстати, она у меня с собой. Вот такая у меня есть Конституция. Вот, это для того, кто не понимает. Украина и республика. Пятая статья Конституции. Чтобы я к этому вопросу больше не, не возвращалась. Игорь, я вам хочу сказать, что я еще раз говорю, не только вам я ищу еще... вот мужчину, я же еще раз говорю, не обязательно, я же же не олигарха, там еще что-то, а именно вместе. Мы можем вместе все делать. Я на политические вопросы не отвечаю, Алекс. Я же сказала, провок... провокационные вопросы, откуда я знаю? Может, это Шари мне и пишет. Я ж не знаю. Спасибо, Евген. Только где эти люди? Напоминаю, что у нас сейчас сидят наши ребята в СИЗО, не забываем об этом. Я не хочу, чтобы вы там писали гадость. Я вам еще раз говорю. Гадость оставьте при себе. Что вы мне говорите гадость? Вы пойдите к какому-то чиновнику и скажи ему то же самое, что ты пишешь мне. Я посмотрю, как он на тебя отреагирует. Понимаешь? Зачем нам нужно 40-летняя, если есть 20-летняя? Гринк, ну, я ж... Ты ж это ж твой, твой выбор. Поэтому я ж не против. Ты старая? Спасибо большое за комплимент. Я это приму как комплимент в свою сторону. Как-то так. Анжела, скажите, пожалуйста, кем вы работаете? Я от... сделаю маленькую подсказку. Я открыла фон. Больше говорить ничего не буду. Потому что так надо. Согласна, что у них кишка тонка. И поэтому... Время старое, старая я опытное. Спасибо, Олег, за комплимент. Просто и же говорю, что я тоже надеюсь, что ребят скоро освободят спасибо всем за поддержку. Нет, Германию не хочу. Я же говорю, что я живу в Республике Украина, в своем Запорожье. Я люблю свой город и никуда отсюда не собираюсь. Особенно, знаете, мы с ребенком были в 22 году в Польше. Я когда приехала домой, я плакала. Саша, мне как кем работать? Разве не ясно? А кем я работаю, Саша? Может вам беднее? Я смотрю, многие знают больше за меня, чем я сама знаю. Вы хазары, это ты о себе Гринт пишешь. Поэтому скоро мой сюрприз будет показан. Это будет трансляция в Ютубе. Это будет трансляция э, в Фейсбуке, это будет трансляция э, в Инстаграме. Как-то там. Причем здесь, на каком языке я говорю? Слушайте, вы, блядь, стали такими все патриотами сразу. Значит, Украина да, стала независимой в 91 году, до 4 августа, 91 -го года. П'ять лет би хватило, п'ять лет хватило, чтобы перевестися полностью на українську мову. Вы мне за язык говорите. У нас чиновники проституток вызывают к себе туда. Сами знаете куда. Спят там, не приходят на работу, получают за это бабки. А вы мне еще говорите, на каком языке я разговариваю. Разговариваю я согласно 10 статье конституции, и русский язык входит один из шести. Языков. Вон и нас смотрят э, бывшие страны СНГ и э, амери, американцы, да там немцы, итальянцы, испанцы. Они же изучают русский язык. И я и разговариваю на русском языке, чтобы у нас, да извините, Андрей, ну просто вылетело, чтобы нас слышал весь мир и понимал то, что у нас происходит. Спасибо, Татьяна. Поэтому не надо мне тут за политику и так далее, за, за, остальное разговаривать. Спасибо, Татьяна. Олег, еще раз говорю, я на эти вопросы, есть вопросы, которые я не буду отвечать. И не из-за того, что я не хочу, а из-за того, что меня смотрят не только живые люди, но, к сожалению, и рептилии. А вы же понимаете, что для них это сразу раздуют, короче, из мухи сделают слона. Вот так. Так, ребят, всем хорошего дня. Я пошла заниматься делами. Все будет хорошо. Держимся. Республика Украина и Запорожье это Республика Украина. На связи. Я не молчала, Артем.